Друзья, всем еще раз привет. Сегодня все еще пятница. Мы вот пришли на дачу, погода вроде неплохая. Вот у нас яблоньки зацвели. Сейчас сегодня надо поснимать все эти яйца. На персике я уже сняла. О, флаг как развивается наш. На персике я уже сняла яйца. Надо тут поснимать. Смородина зацвела. Смотрите. На крыжовнике уже ягодки. Вот, а мы приехали воспользоваться погодой и посадить герани, чтобы завтра меньше времени еще на это не тратить, потому что если пойдем отрабатывать часы, потом мы хотим в домике убраться, все вынести, высушить, раз будет 26 градусов. Вот это вторая яблонька. И уже вся в муравьях, уже вся в тле. Ну что это такое? Сколько брызгай, не брызгай. Ничего не помогает. Ладненько, будем приниматься за работу. Здравствуйте, товарищи. Руки грязные. Это Игорь тут стоит, планирует, как здесь мы хотим вот этот виноград выкинуть, потому что он не созревает и покрывается плесенью сразу. И на этом месте мы хотим тепличку поставить. Ну, а я вам сейчас покажу, как мы посадили свои герани. Вот. 2 штучки тут, вот так вот в этой бочке, которые я бочки красила. Здесь 3. И здесь 3. Они потом будут свисать так красиво вниз. Вот. Ну, вы видели, как мы тут развешивали. Вот. Тут по одной они висячие, и все будут вот в эту сторону свисать. Так, мои тюльпанчики тут помаленьку раскрываются. Но что-то совсем мало, совсем. Еще я хотела вам что-то показать. Сейчас покажу. Смотрите, вот тут, где у нас раковина, от соседей куст сирени. И вот, пожалуйста, сирень уже цветет. Я помню, у нас в Сибири, в Алтайском крае, сирень цвела в мае. На 25 мая, на последний звонок, всегда дарили букеты с сиренью. А здесь вот только начало апреля, сирень уже в цвету.
А мы пока закругляемся, поедем домой. На сегодня хватит. Так, друзья, пока погода более-менее нормальная, мы решили с Игорем освободить эти горшки. И пока еще не потемнеет, может быть, мы даже еще успеем сегодня и дома посадить цветочки. Вот. Время сейчас у нас 7 часов. Но еще не темно, и на улице хорошо и тихо. Ну что, кто сегодня молодцы? Мы с Игорем сегодня молодцы. Красоту навели, цветочки посадили. Старую уже корни все Игорь вынес. А землю мы отвезем на дачу старую. Ну, в смысле, землю старую отвезем на дачу. И там раскидаем где-нибудь. Вот. Так что скоро у нас будет красиво. Всем доброе утро. Доброе утро, товарищи. Мы пришли часы отрабатывать. Ждем, пока нам выдадут наше задание, что мы будем сегодня делать. Ну, нам уже определили фронт работ, где нам сегодня работать. Вот пришли, взяли рабочие инструменты. И сейчас пойдем работать. Смотрите, как виноград распускается уже. Вот эту территорию мы с Наташей сейчас должны прополоть, повырывать травку, подпушить, навести тут порядок. И если успеем, то еще и с этой стороны. А Игорь там будет. Ой. Вот тут вот за заборчиком, между деревьями, там вот между кустами, будет там чистить. Ну вот мы тут навели немножко красоту. Чистенько, красивенько. Да, Наташа? Сейчас еще с этой стороны поковыряемся. И нам осталось полчаса. Сейчас еще покажу вам, что там Игорь с Йоси делают. Вот, а тут работают Игорь с Йоси. Вот чисто уже убрали с этой стороны. А на этой стороне им еще убирать. Ну все. 6 часов мы отработали.
на даче. Осталось 4. Теперь мы пришли на свою дачу. И вот я крах тут навожу. Выношу все из домика. Пусть просушится, проветрится. И хочу в самом домике навести порядок. Потом мы немножко погрилим. Купили вчера немножко грильного мяса. Вот. Так что такие дела, такие планы. Ну так, в домике я порядок навела. Это домик, в котором мы спим. Вот наш дачный домик. Окно. Мы заклеили его, само окно, черной пленкой, потому что очень светло утром. А мы уже привыкли, чтобы по утрам было темно. Ну, это вот диван, на котором мы спим. Здесь у нас шкафчик, шкафчики, телевизор, пиво. Ну, это как бы кухонные шкафы. Духовка у меня в другом помещении. Но там мы еще порядок не наводили. Микроволновка, холодильник, пивной наш агрегат, морозилка на всякий случай. Ну, вот так вот. Такой небольшой, маленький домик. Ну, нам хватает. Нам что тут поспать только. А так, в основном, мы все равно на улице, если хорошая погода. А если погоды нету, то мы дома. Ну, а здесь у нас стоит сумка с грильным мясом. Сейчас мы будем грилить. Ну вот, стол готов. Можно уже и кушать. Здесь тоже немножко навели порядок спереди. Ну, а здесь у нас уже мяско жарится. Скоро мы будем кушать. Сейчас пойду еще проверю картошку. Поди уже разварилась, я и забыла про нее. Вот наши девчули садят лук. Игорь, ты знаешь, как надо снимать? Нет. Ну, ладно, девчули садят лук. Помощница тети Линдына. Она и травку сеяла в прошлом году с тетей Линдой. До конца рядочек сделаем. Да. Ты когда с России приедешь, как раз будешь кушать. Уже... Ну вот, друзья, только начали выбиваться листочки, и уже многие скрученные. Сейчас Игорь смазывает опять вот это, чтобы муравьи не ползли наверх. Вот, кстати, вишенка распускаться начала. Вот, и яблоньку он уже смазал. А я приготовила тут раствор против мошки, против тли. И сейчас я буду брызгать. Ну что это, вот посмотрите. Вот, все листочки уже скрученные, видите? Поэтому я хочу сейчас это немножко обработать. А то опять яблок не будет. Ну вот, Игорь все помазал. Я все побрызгала. На некоторых прям паутины эти вниз прям сливались. Вот. Завтра посмотрим, какая будет погода. Может быть, я покрашу белой краской еще все стволы. Ну, посмотрим, будет результативно то, что я тут делала или нет. Ну, то, ну что вот это такое? Все листочки уже скрутились. В прошлом году также было. Так хорошо пошли, потом все скрутились. И было у нас на этой яблоне 3 яблока. Но они такие вкусные. И хотелось бы, чтобы их было побольше. Вот у нас сегодня такой плодотворный, результативный день. Много сделали, почти все, что запланировали.
Ну вот, наш продуктивный день сегодня закончился. Разожгли костер. Сидим, наслаждаемся. А с вами я буду на сегодня прощаться. Всем добра, всем мира. Смотрите нас, пишите нам, подписывайтесь на нас, ставьте нам лайки. Всем пока-пока.